Ты ж опустишься, я тебе отрушу. Там поаккуратнее попереду. На, Ярослав. Про GPS не забудь! А там нема приближення якогось керамки. Це на комп'ютері потім приблизно. Интересно, если это уже поднимается, это с воды. Капець. Полегше. Да там самому вообще нормально, получается, на Глисона быстро выходит. Там же воронка вона образувала.